Это кто это здесь сказал про мышей? Этих серых пескунов-почкунов. Коль не спали бы весь день мы в зашей, этих тварей бы прогнали давно. Но как же нам не спать целый день? Солнце прямо-таки светит в глаза. И такая скукотуха и лень, и такая дрибуза и буза. Всех мышей бы нам собрать да распять, да повесить на деревьях по пять. Даже можно их повесить по шесть, а потом собрать всех тварей и съесть. И такие снятся чудные сны, будто мыши все родились без ног и лежат так аппетитно жирны на порогах наших славных берлог. Вот выходим мы, крылья размяв, сучих попить принимаем на грудь, а потом друг дружку обняв, распеваем романс. А не забудь, не забудь, как приятно полетать с полным ртом, ощутивши тяжесть всем животом. Как приятно свое тело пронесть и парим, словно он 26, а налетавшись, накружившись сполна, прихвачу с собой пару мышей, навещу сову, подружка сильна, поболтать про рогоносцев мужей. Я еще похулиганю с вдовой, кое-что еще в себе пробудив, и снова такой молодой, и юность еще впереди. Только это все, брат, басни да сны, это подлые намеки весны. Лучше я еще немного сосну, и плевал я на такую весну.